Привет всем, дорогие подписчики и гости моего канала! На меня нашло вдохновение, и к новогодним праздникам я решила сделать себе искусственный камин, а процессом его создания мне очень захотелось поделиться с вами. Делала я его из картона и картонных коробок. Этот предмет интерьера может стоять круглый год, не обязательно убирать его после новогодних праздников. На его создание у меня ушло около недели, делала я его в основном по вечерам, но иногда днем, когда появлялось свободное время, поэтому качество освещения в ролике будет меняться. Для основания камина я взяла 3 коробки одинакового размера, которые я попросила в магазине. В коробках были вот такие перегородочки, их я убирать не стала. С ними основание будет прочнее и не деформируется со временем. Склеиваю коробки между собой термоклеем. И для надежности перематываю малярным скотчем. Основание готово. Для боковых стенок камина я взяла коробку от микроволновки, разрезала ее пополам, а отверстие закрыла картоном. Теперь я займусь топкой камина. Использовать я буду коробку от швейной машинки. Гарантия у нее уже закончилась, поэтому коробочку можно пустить в расход. Топку мне захотелось сделать в виде арки. Конечно, можно было оставить ее и квадратной, так проще, но я не ищу легких путей. Да и с полукруглой топкой, мне кажется, камин более уютно смотрится. Но это мое мнение, а там уже кому как больше нравится. Для арки я делаю вот такую штучку из картона и приклеиваю ее поверху с внутренней стороны. Боковые стенки закрываю прямоугольниками из картона, чтобы внутри все было ровненько. Основные приготовления закончены, можно собирать камин. Ставлю основание, на него топку и боковые стенки. Чтобы сравнять высоту коробок, я сделала прямоугольник, склеив между собой несколько картонок. Подкладываю его под низ средней части. Для верха я склеила 2 коробки таким же образом, как делала основание. Но такой высоты мне показалось недостаточно, поэтому я повторила процедуру, склеив еще 2 коробки. Они были разного размера, поэтому мне пришлось их обрезать и подгонять под нужный мне размер, что заняло немало времени. Но зато теперь все как я хочу, и высота меня вполне устраивает. Для склейки я здесь использую только термоклей. Для большей прочности камин я обклеиваю обычными листами офисной бумаги. Можно взять и газеты. Клею на ПВА. Даем просохнуть до утра.
Теперь будем делать имитацию кирпичной кладки. Кирпичики из картона я нарезала заранее и приклеивать их буду также на термоклей. На мой взгляд, это самая трудоемкая и ответственная часть работы. Кирпичики нужно наклеивать ровненько, поэтому часто их приходилось отрывать и переклеивать заново. Но мы с моим помощником отлично справились и за пару часов обклеили весь камин. Для столешницы лист двойного гофрокартона я при помощи ПВА обклеила белыми листами, дала высохнуть и прикрепила термоклеем сверху. Теперь нужно затереть швы между кирпичиками. Я использовала вот это. После того, как я промазала все швы, у меня получилось вот так. Весь камин я покрасила белой акриловой краской. Под столешницей я приклеила обычный потолочный плинтус. Все готово. Наконец-то я исполнила свою маленькую мечту. Теперь у меня есть камин. Поставила я его около своей елки, украсила дождиком и гирляндами. А на камин поместила вот такие домики, которые я делала еще 2 года назад. Но очень я их люблю. Ссылочку, как их сделать, я оставлю в описании. Всем спасибо, кто досмотрел это видео до конца. Я надеюсь, оно вам понравилось. Всех-всех-всех поздравляю с Новым годом и Рождеством, и пусть у вас осуществляются все ваши мечты, и маленькие, и даже самые несбыточные. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И до новых встреч! Let it be days of grace.